В один весенний вечер, как-то в мае, сидели с дедом мы за кухонным столом. Мы пили чай и в сердце вспоминали, как страшная война пришла в наш дом. Когда пришла повестка со слезами, прощалась мать с родным своим детем. Вагоны полные солдат стояли, гудели поезда пронзительным гудком. На фронт затмило солнце дымом, снарядами вся вспахана земля, но пусть она гордится своим сыном. Фашистам приготовлена петля. Кто не был на войне, не знает потери друга, я вам расскажу, как сердце со слезами скажет: я еще молод, Саня, жить хочу. Ах ты, степь широкая, раздолье.